Здравствуйте. Начинаем нашу запись. Весы. Смотри мне в глаза. Да. Сейчас будем играть в взлет. Да, водочка. Не, я нормально, он сюда сыграл. Чисто лаки страйк. Да. Ладно. Здесь с тобой, Ярик! Ой, как он! Метр. И наш. Да. О, Дэн, ты на площадке, красавчик, блядь. Давай закроем лидер. Давай. Это вот 13-й? С тобой! И наш. Да, я дышусь немножко. И наш. Давай я также в зону пойду, если удобно, кинешь. Не, надо? Давай. Когда будешь просто искать, А так проще. Лады. Взлет. Вань. На Ярика. Сила! За спину! Я думал, ты метр дашь. Да. Сила! Здесь с тобой! Ну, немножко не дошел, да. Да. 5-3. Оп! Хорошо, Дэн, блокаут нормально было бы. Давай по-другому. Ладно, давай так. Хорош. И наш. Так, до меня подали. А? Ах ты, подавать передо мной. Пошел ты. Нет, баннер подавать. Чё? Я все подал в первой партии. Все, абсолютно. Передо мной не прыгай в темп. Стоишь, блядь, смотришь, как мне паль дают. Ну, меня предупредили хоть. Так сюда надо прыгать.
Хороший план. Вот на тренировке не было пацанов, не знают, как в защите стоять, да? Да, Ром? Да не было, я потерял. Красава. Чуть не пролетел. Андрюх, мы твои фанаты. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бля, ну потерпите, сейчас домой вернетесь. Базу отыграл Илюха, это красиво вообще. Ярик вообще. Силовая, бля. Еще прыгнул. Пацаны, главное, не расслабляемся, сейчас будет, они также будет резко между блоками. Главное, страховки сядьте, свободный блок, чтобы сидел, страховал, если третьим он не пошел. И от линии играйте, четко линии. Давай, прибиваем. Наш. Я думаю. Ваня сказал. Это Ваня сказал. Не палимся, блядь. Ваня же не пали. Опять же не пали. Ой, Денчик хорош. Где стоишь? Сюда встань. Я все вижу. Взлет? Да. Связка спереди. Давай так. Вань, так пойдем. Да, поуже. И на... Чуть не достал. Сюда! И наш. Набираем. Обленился, смену. Стоять.
это ты, Ярик? А, Там приема сразу назад, а то мне Ярик вот так показывает, а я не вижу, ты передо мной. ладно, поправлюсь. Взлет. Да. Никак не нападаюсь. Ну да. Планер не подается. Смеетесь здесь. Смеемся, да, блин. Знаешь, почему так происходит? Потому что ты слышишь, они заебы шире, потом ты стоишь в третьей зоне и такой, ебать, на! Лови твою шире, да? Хорош. Планер! Давай, ты на... Ебать, я зарядил. С места, Да, ты бы сейчас такой скинул, блядь. Я вообще ебать. Ебанул, вон, видите, лампу? Чтобы она упала бы. Эйс, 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 эйс. Близко, близко.
короче, беспалевный. Давай, давай. И наш... Да, все, хорошо. По писюну мне чуть не попал. Зону сейчас сыграем, блядь. Надо зарядить хорошенько, толкнуться подальше. Блядь. Доводка нужна. Вань, сделай доводку красивую, блядь. Возьми доводку на себя. Взлет! Нормально, нормально. Ай. Головой отыграл. Так, я там, да? Ты его выгибаешь. Бля, прыгнул вот так, понимаю, вот так вот выставляешь. Ты про что? Про блок только что. Сейчас сила пойдет. Тайм-аут. Перекрутил вниз сюда. Да ладно, хотел эйс, просто последний контрольный. Парни, смотрите, делайте для себя вывод, чем вы поможете команде. Не просто, как вы можете суперсильно ударить в трос или в аут. Сделайте вывод, чтобы помогать. Если друг другу помогать, будет счет из десятки не упускать не буду никого. Так, давай, помогай друг другу и дальше. Бегай, Давай, и наш... Да. Тёма, аккуратней. И наш... Ты так сильно хочешь, что прям чуть меня не завел.